Ввиду этого у меня есть специальный атрибут. Кто мне подскажет, что это такое? Совершенно верно, это колготки. Сейчас я подкажу каждому из вас. Если вы желаете появления мальчика, вы кидаете денежку туда, где синенькая ленточка. Если желаете появления девочки, кидаете туда, где розовенькая ленточка. Итак, кого мы желаем нашим молодоженам? Девочку. За девушку пили деньги что? Посмотрите сейчас на эти ползунки. Ну, спасибо вам огромное, всего доброго, до новых встреч. Конечно же, я никуда не уйду. И не только потому, что у меня здесь аппаратура, диджей. Нет. Только потому, что здесь ваши пожелания. Жениху и невесте.